Всем привет, друзья! На связи Смарт. И мы продолжаем рубрику «Район Призрак. Северная Салтовка 3». В этом видео мы хотели бы поговорить о доме по улице Натальи Ужвий, 62. Волонтеры, которые помогали Северной Салтовке с гуманитарной помощью во время обстрелов, назвали этот дом «Китайская стена». Это один из самых больших домов на Северной Салтовке. Если по дому улицы Натальи Ужвий 82 64 квартиры, то здесь 324 квартиры. И эта история такая же ужасная, как в 82 доме. Друзья, а я бы хотел вас попросить распространить это видео, сделать максимальный репост. Подписывайтесь на наш канал, ставьте палец вверх под этим видео, оставляйте комментарии. Это помогает видео продвинуться в рекомендациях на YouTube. Я бы очень хотел, чтобы эту историю узнали все. В этот дом прилетел ФАП-500. ФАП-500, пробив крышу, осталось лежать на тех этаже. А ближе к лету, когда обстрелы Северной Салтовки прекратились, наши герои-саперы смогли обезвредить бомбу, сняв взрыватель. После чего появилась возможность транспортировки этого опасного груза, для чего был возведен кран, и этот опасный груз был спущен на землю. В том случае, если бы ФАП-500 сдетонировал, то дом был бы разрушен до основания. Ну а теперь, друзья, я хотел бы, чтобы вы послушали рассказ жителей этого дома. Я прошу вас досмотреть это видео до конца и выслушать историю каждого, чувствовать боль и безысходность ситуации, в которую они попали. Добрый день. К вам обращаются жильцы 62-го дома по улице Натальи Ужвий. Мы хотим вам рассказать историю нашего дома. У нас 324 квартиры в нашем доме. И посмотрите, пожалуйста, обратите внимание, в каком плачевном состоянии наш дом. Все люди разбросаны. Кто живет в общежитии, кто снимает квартиры, кто находится за границей. Есть люди, которые даже в больнице находятся, но потому что они пережили ужас этих всех событий. Хочется вам рассказать о том, что нам очень печально наблюдать все это и видеть и получать ответы нашей администрации, как районной, так и городской. Мы не сидим на месте, мы обращаемся к нашим властям, но, к сожалению, никакой конкретики мы не видим и не слышим. Нас, наверное, не слышат, хотя мы пишем постоянно письма. Вот в этой папке собрана вся переписка, вот в этой. И хочется, чтобы на нас тоже обратили внимание. Наш дом очень поврежден. Поврежден у нас первый подъезд. Там этажи упали с 9 на 1. Второй подъезд у нас частично разрушен. Третий, четвертый. Вы видите, что разобрали его до половины. И так и оставили. Ремонтные работы у нас начались летом 2022 года. Когда мы обращались и спрашивали, на каком основании проходят работы, потому что мы все живые люди, мы хотим, даже если наш дом, даже если он подлежит восстановлению, его восстановят, чтобы вы его восстановили как положено, по всем нормам, потому что нам здесь жить. Мы боимся за наши судьбы и за наши жизни. А так как восстановление проходит непонятно по какой схеме, когда к нам на собрание приходил представитель городской администрации и сказал, что на наш дом выделили 25 миллионов. Давайте посмотрим, что сделано на эти 25 миллионов. В моем личном подъезде, в 8-м, были заменены трубы отопления в 3 квартирах. Поставлены подпорки. Когда все потолки и все стены, потому что горело с 5-го этажа и по 9-й, 3-шки, 2-шки, одинарки перебросилось, и частично задействовали пожаром повреждены 3-шки 8-го и 9-го этажа, то нам поставили подпорки, стали прикручивать какие-то швеллера и стали заливать. Мы же реально понимаем, что экспертизы нет. В каком состоянии находится бетон и в каком состоянии находится арматура, мы не знаем. И были
выдержит ли эта вся конструкция то, что сейчас наваяли. Когда мы подходили к строителям и спрашивали, скажите, пожалуйста, на основании чего вы здесь проводите ремонтные работы? У нас распоряжение департамента. Отправляя письмо в департамент жилищно-коммунального строительства, нам пришел ответ, что экспертизы на данный момент не было. Нет проекта и нет бюджета. Скажите, пожалуйста, почему нас тогда восстанавливают, на основании чего? И кто это? Это добрая воля нашего Жилстрой-1, который просто захотел помочь бедным людям? Не отмыть деньги. Вот вопросы у нас такие возникают. Мы не против, поймите, мы не против восстановления нашего дома. Но давайте все делать по букве закона. И чтобы мы не переживали, живя в этом доме, когда нас восстановят. Уже 9-й подъезд восстанавливали по 2 методикам. Вначале они прикрутили большие металлоконструкции к стенам, которые все растресканы. И так сделали весь подъезд. Потом пришел архитектор и сказал, это неправильно, потому что потолки опустились на 25 сантиметров. Зазор между окном и потолком 5 сантиметров. Ну, это можно так вот делать вообще реконструкцию в нашем доме? И при осмотре, как нам пришел тоже акт визуального осмотра, у нас поврежден дом на 70%. И называется это капитальный ремонт. Вопрос, глядя на этот дом, это капитальный ремонт? Больше половины лежит внизу перекрытий, а 70% только пошкоджено. И ответы мы нигде не можем получить. Я же говорю, на то, что нам стали восстанавливать, это поставили ливневки 6, 7, 8, 9, перекрыли крышу над 8 подъездом, заложили буквально несколько, где были прилеты, несколько стен у нас выложили, и все, деньги закончились, все 25 миллионов. Вопрос. Ждать следующего транша от кого и когда? Друзья, небольшая ремарочка от меня. Жильцы действительно на эмоциях. Жильцы потеряли все, что у них было. Сложно проверить, закончились ли деньги и какая сумма была выделена на дом. Жильцы предполагают, раз в последнее время ремонтные работы по их дому не ведутся, значит закончились деньги. И когда вообще на нас обратят внимание. Значит, в Прозоро мы нашли информацию на сайте Прозоро, что тендер на проведение экспертных работ провели 20 февраля 2023 года. Вопрос, почему нас начали ремонтировать в 2022 году, где-то в июне месяце? Как-то несостыковка вообще получается. Экспертизы нет, а ремонт идет. Ну, в данный момент он уже не идет. Вообще нас бросили, сказали, что финансирования нет. Хочется спросить, ну, кто еще что хочет повещать? Ну, соседи, говорите. Все уже сказано. Ну, может, кто хочет что-то добавить. Последнее письмо я отнесла вчера на мэра с вопросами, которые все мы озвучиваем. Это первое. Результаты экспертизы. Второе, когда будет финансирование. Ну, как бы вот такие вопросы задали. Это было вчера. Ну, говори. Когда получим все вот эти результаты, а пока где нам жить? Много инвалидов, которые скитаются, и в общежитии, общежитие, дай Боже, инвалиду идти в туалет или куда-то умываться. Это невыносимо. Надо же что-то делать, надо же как-то обратить внимание на всех. Ну ладно, инвалиды, а дети учиться, где, как, что. Где получить ответы на все эти вопросы? Никто не дает на это ответов. Вот к кому обратиться? Не знаю. Обращаемся к вам. Помогите. Да городу стыдно должно быть. Надо идти на площадь, получается, нам сидеть и плакать там или жить. Некоторые вообще в подвалах до сих пор живут. Никому не интересно 1,5 года, Люди живут в подвалах. Как живут, за что живут? Зато счета приходят. Да, Валяются по квитанции всей лежат территории. на входе в подъезд. Квитанции. Очень огромный город, никто не знает, что здесь происходит. Вон, Квитанции, покажите, которые еще идут. Квитанции, которые
Мы здесь не живем с первых дней. Квитанции идут. 24 февраля я выехала отсюда. Я больше не вернулась. В квартиру попал снаряд, все выгорело. Там жить просто нереально. Все. И не то, что кто-то поинтересовался, как мы живем. Ни материальной помощи, ничего. Вначале, изначально, Терехов очень красиво говорил, какой будет у нас красивый район. Сейчас не только о районе говорить, а нас о всех просто забыли. И никого не волнует судьба вот этого 62-го дома. И не только 62-го. Именно жителей. И вообще этого жителей, куда их девать, Да. куда все это... Но у нас город расцветает, это неплохо, красиво, да, мы не против, все замечательно. Потому что это общая картинка. А как живут люди, которые пострадали? Никому не интересно, это не надо. Да, центр, там цветы, клумбы, все красиво, моется асфальт. А почему сюда не приедут и не посмотрят, в каком состоянии наш район на сегодняшний день и где эти люди живут? Почему у нас не спросят? Много пенсионеров. Как пенсионеру отремонтировать эту квартиру? Как? И вообще никто об этом не думает. Просто бросили нас и все. Ну как ремонтировать, если перекрытий нету? Какой ремонт? Экспертизы, да, экспертизы. Ну хорошо, они ее отремонтируют каким-то образом, залепят эти стены. Мы туда войдем. Что мы будем там делать? А завалится все, ну, потому что все сыро, все это, запах уже от дома такой, что... Мы думаем, что если он немножко постоит, потом его уже нельзя будет реанимировать от слова вообще. Уже сейчас, если он горел 3 суток, арматура в каком состоянии? И брать, просто лепить, еще дополнительно заливать полы, еще давать нагрузку, я не знаю, он не выдержит. Даже те подъезды, которые считаются более-менее уцелевшие. Но пожар был 3 дня. Минимум. 3. Никто же нас не тушил, потому что здесь шли боевые действия, сюда никого не пускали. И нам сказали, забудьте, когда мы вызывали пожарную. Такого не существует адреса на данный момент. Никто не приедет вас тушить. Так мы существуем для квитанций. Так нет, да, действительно. Поэтому это просто у нас крик души уже. У нас есть люди, которые здесь погибли. У нас заживо сгорел человек в 9-м подъезде. У нас здесь люди, которые просто Моя соседка замерзла умерли. во время, в марте месяца прошлого года. Просто замерзла, потому что никто ее не вывез, никто не поинтересовался. У нее Альцгеймера было. Тоже. Дом не с хорошей историей получился. Был хороший район. Но когда мы всех прикрыли, Харьков, почему-то мы стали теперь не нужны никому. Про нас забыли. У нас говорят Да, просто через наш дом Северная проходил передний Салтовка, край. бомжи. Здесь ВСУ держала огневые позиции. Здесь этот доктор приезжал, хотел попасть в свою квартиру. Не смог. Подраем подъезд, потом начался обстрел. Хорошо за этими мешками спрятал. Что еще скажешь? Бесполезно. И вы знаете, неприятно видеть, когда восстанавливают детские площадки. Для кого? Вот мы подходили, мы тут бываем с мужем через день буквально, потому что обидно и жалко. И свой район, мы его очень любим, он нам очень нравится. Но когда, знаете, как некоторые из мэрии говорят, ну что такого, ну возьмем вот здесь им на поле и построим. На каком поле? Люди боятся уже этого района. Просто. И мы пришли, а здесь восстанавливают возле 56-го дома, качели красят. Для кого? Дом разрушен, нас разрушен, везде разруха, мы качели восстанавливаем. Кладбище, извините, а качели детские красим. И брусчатку меняют. Мы, жильцы номер дома 62 Ужвей, обращаемся к Терехову, так как он обещал, какой будет красивый наш район, пусть обратит внимание на нас, жильцов дома номер 62 Натальи Ужвей. Хоть какую-то нам сделает комиссию, не какую-то, а нормальную комиссию, действительно, можно ли жить в этом доме. Да, которые нам подтвердят действительно степень разрушения этого дома квалифицированно, а не визуально вас. Так как Харченко говорит, без экспертизы, без ничего, дом сложный, но мы его восстановим. На каком основании он об этом говорит?
Он внутрь боится зайти, потому что там страсть Господняя. А снаружи посмотрел, нормально. А пусть зайдет туда, посмотрит, что происходит. Со своими детьми. Ага. Если было а внутри загляните коммунального хозяйства о том, что вы что, хотите получить экспертизу, где у вас будет написано о том, что дом не подлежит восстановлению, ну так имейте в виду, что тогда вы лишаетесь автоматически права собственности на свое имущество. Просто когда стояли здесь военные, ну, к военным мы никакого, ну, как бы, ни претензий, ничего, это военное время. Да. Выдержит. Ну, у нас никто не спрашивал, ну, как бы, кооперативный дом, мы не кооперативный. Мы охраняли весь город. А просто город за нас теперь просто забыл. Мы им не нужны. Просто наш дом защитил все дома. И здесь были боевые действия. Мы 5 дней кормили наших солдат. У них не было ничего кушать. Мы им кормили и давали покушать. А теперь в итоге мы никому не нужны. Просто сказать, что мы стали крепостью, все равно мы всех закрыли. Мы своими домами закрыли город Харьков. Потому что мы были ближе всех. И были первые 25 февраля. 24 числа, выехав в 9 часов на окружную, мы уже увидели россиян. Мой муж приехал заправиться на заправку, а там стояли россияне. 24-го в 9 часов утра. Так мы не первые были, и мы были ближе всех. И теперь так к нам относиться. А нас забыли. Нас не помнят. Посмотрите, сколько здесь людей. Это только наш дом, а вообще вся Северная. Вся Северная 3. Первая приняла на себя огонь весь. И так к нам относиться. Сколько мы не пишем, вот здесь наша переписка. Вот здесь находится, в этой папке. И только что ничего не было, еще не производилось, но тем не менее, на каком основании сюда жилстрой-1 зашел и стал что-то здесь делать? Нам же сказали, что вам выделили 25 миллионов. Все, они закончились. Глядя на наш дом, я понимаю, они закончились. Поставив 3 трубы отопления, вот в нашем лично 8-м подъезде, поставить подпорки, позаливать полы, разобрать потолок на 9-м этаже, где, кстати, авиабомба 500 килограмм упала, полтонны. Не взорвалась, это было, что в 82-м доме. Да. Ее сняли, которая пролежала у нас полгода. Все. Так потолок сняли у человека, перекрытие сняли между 6-м и 5-м этажом. И все оставили. Все. Какие-то подпорки, где-то что-то поналивали. 9-й подъезд 2 раза переделывали. Ну как так? Если у вас есть проект, пришли, прилепили на 25 сантиметров, опустили эти потолки, потом это, оказывается, было сделано неправильно, опять все это открутили, а это все деньги. И все, 25 миллионов закончилось. Ну извините, вот это еще разборка. Вот, вот разобрали. За эти деньги, я не знаю, или не за эти это разбирали. Киевский райисполком еще ответил о том, что на всем доме у нас убрана аварийность, и над 1-м и 2-м этажом подъездом сделана крыша укрепляющая. Не знаю, зачем крыша, если 1-го и 2-го подъезды лежат внизу наполовину. С 9-го упали на 1-й. Да. Так кто там что там делал? Там ничего не делал. Крышу. Ответ есть. Крышу сделано. Крышу вам сделали. Можете заезжать. Там стен нет. И во 2-м подъезде. Ну, сказали, крышу сделали, можете заезжать. 5-го подъезда вообще выпали. Ну, ответ есть. Видите, как вот снять надо и пусть посмотрят, что сделали. Тут надо уточнить, что те плиты, которые остались после пожара, они уже непригодные. Там арматура отожглась, и бетон стал внутри хрупким. Они внешне целые, но они непригодны для дальнейшей эксплуатации. Ну, вот это во всех подъездах, да. Они подверглись сверхвысоким температурам. Ну, 3 дня горело. 3 дня горело, конечно. Это целые, непригодные. Которая должна все это посмотреть и записать. А потом начинать какие-то диалога с городскими властями, с людьми. А мы тут ходим и только смотрим. Зима люди без жилья. Нет, они отвечают, вы же где-то Они отвечают. где-то живете. Нет. У меня есть ответ, который был запрос в департамент и по просьбе предоставления койко-места в общежитии. На что мне Киевский райисполком ответил, что мест нету.
а вы еще и с собачкой. Если вы свою собачку куда-то пристроите, мы, может быть, найдем вам место. А как это пристроить? Или пристроить собачку, да? А детей куда пристраивать? Тоже пристроить надо куда-то им, да? И потом в доме 324 квартиры, люди без жилья. Нужно куда-то их девать или нет? Опять зима на нас надвигается. Летом можно в палатках, где-то он под кустами жить. В подвалах жили, вот холодно было. По школам, по садикам. А на зиму жилье людям нужно. Что делать? Куда идти? Так уже больше года прошло, и результата нету. Снимать квартиру, у нас нету денег таких снимать квартиры. Да, это все, это вариант. На 2000 пускай они сами проживут. У них завтрак стоит в столовой их депутатской позавтракать 2000. Еще в 2000 году говорил, что выходя из дому депутат, меньше 2000 у меня в кармане нету. А сейчас, наверное, по 10 тысяч. А нам 2000 дали на месяц. Как хочешь, так и живи с ними. Без жилья, без имущества, без ничего. Пенсия минимальная, инвалиды все. Ну кто-то же не дождется. Ничего в наше время не приобретешь. Сколько стоит однокомнатная квартира? Двухкомнатная, сколько стоит в наше время? Рассчитано. Можно приобрести. Это рассчитано. Никто не выживет. Ну. Да, вот те, которые нашего возраста поумирают, и все проблемы будут решены. Ну, тоже, да. Ну, наверное, к этому идут. Да, скорее всего. Компенсацию не дадут. Как говорила Цибульская, Жилье нужно давать людям. отремонтировать вам в квартире будет как в новострое. Будете там делать ремонт, Точно, покупать себе мебель, Да, да. все, и технику. Да. Будет как в новострое. У человека две жизни вроде бы. Что надо покупать. А за что покупать? За что покупать? Люди всю жизнь тянулись, чтобы приобрести это жилье, чтобы приобрести имущество какое-то. Это всю жизнь люди тянулись. А теперь они за какой-то месяц все угробили, весь район угробили. И теперь опять людям надо заново покупать жилье, заново все покупать. Ведь самый пострадавший район – это для всех, не новость. Это Северная Салтовка. Но мы же прикрыли весь город. Ходишь по этим инстанциям, то оттуда справка, оттуда справка. Тут нужно адрес, называешь УЖВИ 62. Все вопросы должны сразу решаться. Без всяких бумажек, без всяких справок. У них все известно, что они людей дергают, мучают. Друзья, мне бы хотелось немного вклиниться в этот разговор. В общении с жильцами этого и других домов я очень часто слышу о проблеме, связанной со сборами документов в разных инстанциях. Хочу обратиться к людям, которые за это отвечают. Жители Северной Салтовки просят о создании единого окна, чтобы они могли обратиться со своей проблемой в одну инстанцию, которая поможет обратиться в другие департаменты и структуры города, чтобы не тратить месяцы на сбор документов, потому что некоторые люди приезжают из других городов, так как они живут там, где они нашли убежище или жилье. Предоставьте документы. Ага, предоставьте документы, что вы там жили. Которой мы жили, да? Ее она разрушена. 30 лет прожили, а теперь надо им документы предоставлять Это куда-то. наша квартира. Ходить по вот всем кабинетам. Почему мы должны ходить за свою квартиру, там, где мы жили, купили, и опять доказывать и собирать вот эти все документы? Для чего? Если оно было наше. Тех людей, которые нету, которые находятся сейчас, тех людей, которых сейчас нету, которые находятся за границей, и которым тоже сюда некуда вернуться, как они могут восстановить эти документы? Или реестры и все, как? Почему не могут это как-то усовершенствовать? Что это именно этот год. Что именно... Нет, это вот 23-й березень. 23-й. Снимите, покажите ближе, пожалуйста. Ну вот эти что, теплосети, эти все не знают, что дом разбит. Куда они шли? Зачем они шли? Люди приносят, люди за это деньги получают, что носят квитанции. Да, у нас Зачем это надо? Люди нервничают, мне квитанцию принесли, а как же я... Харьков водоканал, абонентская оплата. Да. Давайте вместе посмеемся или пойдем помоемся, кому дали воду. Уважаемые жильцы, 2 мая офис нашего президента получил письмо от нашего дома. Ждем
ответа. Ждем ответа, идем жить в мире. И получил министр соцполитики тоже. Да. У меня есть просто корешочки. Кому интересно, переписка есть. Горгаз ездил, говорит, чего к нам приехали, у вас дом отключен. Я вам показываю. Так, ну зачем они шлют тогда? Вот, ну зачем вот это капают на мозги? Чем мы пользуемся, расскажите. Вот чем? Давайте конкретно. Нам надо статус дома, чтобы признали непригодным для проживания. Да. Вот уже 1,5 года. Поворачивайтесь. А 3 дня хотя бы. Не хватит? Вот это Я сюда ключевой, подойду. вот это ключевой момент. Правильно? Признать статус дома. А все дальнейшие действия будут исходить из этого. Вот квартира моей тети, 4-й этаж, квартира 86. Вот квартира более-менее, скажем так, целая. Ну, это уже вот сдулся весь паркет, сняли уже балкон, дверь с рамой, уже просто капец полный. Сейчас я вам покажу за соседней стеной, там обвал. Соседняя квартира пострадала, она выгорела вся, 3-комнатная, и там просто обвал. Моя тетя инвалид, она после ДТП, у нее черепно-мозговая травма, трепанация черепа. Ей сейчас 73 года будет. Я не знаю, она доживет вообще до какого-то решения, и что будет с этим, я вообще не знаю. На данный момент она получает 3000 ВПО и пенсия у нее. Она жить в общежитии она не смогла за 1800, когда ей предлагали. Она сейчас снимает, спасибо, квартиру за 2500. То есть эти все деньги, которые ей выплачивает ВПО, она отдает за квартиру. Потому что она не может ходить в общественный туалет, потому что она инвалид, ей тяжело по медицинским. 2000 по магазину 1 раз ходить. По медицинским показателям. Вот она жила, у нее была своя изолированная квартира, которая устраивала, она любила этот район, я не знаю. Вот, что дальше, как жить, что делать, мы не знаем, что делать. Вы тут ходили? Да. Пойдемте. Вот соседняя квартира ходила. Я ложу везде. Вот скажите, пожалуйста, как можно сделать здесь восстановление, ремонт дома? Посмотрите, вот снимите, пожалуйста, за стеной как раз квартиры моей тетки. Это смежная стена. Можно? Вот справа снимите вверх и низ. Какое восстановление? Я себе. Что здесь подлежит восстановлению? Голая крыша. Что? Бетон весь разрушен с перекрытиями. Как его можно восстанавливать? Этого же не видно с фасада, все нормально получается. Сюда никто не заходит, боится зайти. Вот это если... А я все время думал, что если прятаться в ванне, то можно не пострадать. Там стенки 8 сантиметров. Да, я ошибся. Очень сложно передать боль и состояние жильцов, когда они ходят вместе со мной по разрушенным своим квартирам. Сгорели целые подъезды. В некоторых подъездах перекрытие с 9-го этажа по 5-й, а в некоторых и по 1-й, попросту обвалились вниз. И с улицы фасад дома кажется целый, но на самом деле внутри нет ничего живого. Пенсионеры и люди пожилого возраста не могут психологически справиться с этой ситуацией. Многие сейчас находятся в больнице под пристальным наблюдением медиков. У некоторых случились сердечные приступы или инфаркт, и их попросту нет уже в живых. Со слов жильцов, когда горел этот дом, здесь погибли жильцы, а некоторые попросту замерзли. Потому что с первых дней войны здесь не было привычных благ цивилизации. Друзья, на этом заканчивается первая часть этого видео по улице Натальи Ужвий, 62. Я прошу вас посмотреть и вторую часть. История все еще не закончена, и мы ждем вас в следующей части этого видео. Ставьте палец вверх под этим видео, подписывайтесь на наш канал. Сделайте максимальный репост для того, чтобы все жители Украины знали об этой истории, знали, что пережили
жители Северной Салтовки, что отдали взамен мирной жизни Харькова. Всем спасибо, всем пока.